Добрый день, уважаемые коллеги. Соответственно, в своем выступлении начну с тех разъяснений, которые давно, конечно, должны были сделать. Сделали их только в апреле текущего года. Первое разъяснение касается действительно такого больного вопроса, это вопроса содержания автомобильных дорог. Как-то на одном из подобных мероприятий мы поднимали вопрос, предлагали к обсуждению те возможные критерии для определения как раз укрупнения лота. И исходя, собственно говоря, в первую очередь из анализа административной практики, из анализа судебной практики, которая достаточно богата по тем или иным случаям, спорным случаям, собственно говоря, остановились на тех критериях при формировании лота, несоблюдение которых может свидетельствовать или указывать как раз на укрупнение лота. Отдельно остановились, скажем так, выделили это содержание дорог по городу и содержание дорог, соответственно, по субъекту Российской Федерации. Причем, если мы говорим про субъект Российской Федерации, то и там также разделили соответствующие территории на климатические зоны. Почему это было сделано? Я сказал, да, про анализ судебной практики, про анализ административной практики. На самом деле мы достаточно много проанализировали закупочных процедур, осуществляемых практически на всей территории Российской Федерации разными, соответственно, заказчиками. Из того объема, из того характера, из тех особенностей этих регионов, да, пришли, собственно говоря, к таким именно критериям, как цена, начальная максимальная цена контракта, и, собственно говоря, срок выполнения работы. Так вот, останавливаясь на субъекте Российской Федерации, здесь выделено, как я уже сказал, климатические зоны. Это первая, третья климатическая зона. Цена контракта не должна превышать 1 миллиард рублей. Для особой климатической зоны и для четвертой климатической зоны, соответственно, начальная максимальная цена контракта не должна превышать 1,4 миллиарда рублей. Для, соответственно, таких крупных регионов, где численность населения столицы составляет более 1 миллиарда, более 1 миллиона жителей, цена контракта не должна превышать 1,5 миллиарда рублей. И, соответственно, отдельно выделили города федерального значения Москва и Санкт-Петербурга, где цена контракта не должна превышать 3 миллиарда рублей. При этом срок, соответственно, исполнения обязательств по такому контракту также не должен превышать полгода. Что касается городов, то, соответственно, здесь также выделили критерии, исходя из численности населения этих городов. Если численность населения не превышает 1 миллион жителей такого города, то, соответственно, при формировании лота начальная максимальная цена контракта не должна превышать 1 миллиард рублей. Если более, соответственно, 1,5 миллиарда рублей. Конечно, безусловно, это, скажем так, те критерии, которые, как я уже сказал, повторюсь, указывают на укрупнение лота. Безусловно, заказчик вправе, собственно говоря, если считает необходимым, сделать и разделить лоты на более мелкие. И, опять же, повторюсь, да, при анализе закупочных практик показало о том, что достаточно много у нас коллег, которые, соответственно, формируют лот по принципу климатических зон, по принципу территориальному муниципалитетов и так далее. Поэтому в этой части, по нашему мнению, наоборот, скажем так, такое деление лота способствует как раз расширению конкуренции на данном товарном рынке.